Ми продовжуємо вам розповідати історії біженців. І наступною нашою історією буде історія біженця з Таджикистана. Його звати Широс. Для того щоб розповісти вам його історію, ми їдемо під Київ, де він живе і працює. Його історія є досить складною, і він нам її зараз розкаже, як він вимушений був тікати з Таджикистана і як він знайшов нове життя в Україні. Родом я из Таджикистана, из маленького селения Шахристан, что на севере Таджикистана. В Украину прибыл в конце 2016 года, это в октябре, бежал от политического преследования со стороны властей Таджикистана, позже со стороны властей России. В марте 2014 года спецслужбы Таджикистана меня забрали прямо из дома. Долго допрашивали в Комитете национальной безопасности. Все это было связано с тем, что я в сети Facebook публиковал какие-то там... А, кри кри публиковал статьи с критическими... критические статьи в адрес президента, в адрес действующей власти. И после того, как они меня забрали, и они мне настоятельно порекомендовали уехать а, из Таджикистана, поскольку я, на их взгляд, являюсь токсичным человеком. А в ином случае они пообещали меня посадить. Я воспринял их угрозу всерьез, и только в августе 2014 года я всерьез решился уехать. Приехал в Россию, в Российской Федерации мне удалось получить защиту, я получил там убежище, но не чувствовал себя в безопасности, позже подвергся нападению, и уже в октябре 2016 -го года, благодаря организации People in Need, чешской организации, я смог выехать на территорию Украины. Первое, с чем я столкнулся в Украине, что меня очень сильно порадовало, это свобода. Это просто переезжая границу будто меняется плотность воздуха, что ли, она становится более разряженной. Только прибыв на на, в Украину, я получил справку про обращение за защитой, которая не давала мне права на трудоустройство. Я, я узнал, я, по, позже я узнал, что с довидкой производительного захода можно открывать ФОП и начинать собственное дело. Я воспользовался этой, этой, этой возможностью в законе, организация РАКАДА помогла в регистрации. Первое место, куда я устроился на работу в Украине, это была автомойка. И я в, в, именно в этой отрасли немножко преуспел и решил начать свое. И мне удалось. Первая машина, в которой я помыл, вот в этом боксе, это было 1 ноября 2017 года, когда мы только открылись, и в этом боксе я помыл первую свою машину сам. По мере развития нашей работы мы смогли обеспечить возможность взять, помогать работой. А, лицам, которые ищут убежище на территории Украины. Меня зовут Нахар Насраддин. Я приехал в Украину, у меня 8 год здесь. И у меня нету довидка, потому нету довидка. Бульба, иди сюда тоже. Это у нас беженец из Беларуси. Он уже несколько месяцев находится в Украине, находится в статусе искателя убежища. Я женился, я, я, я жду ребенка получил образование. Степень бакалавра я получил по специальности правовед, сейчас получаю магистра. Я в кабинет немножко оборудовал под себя. Это место, это то место, где я сдавал все свои, закрывал все свои сессии, зачеты. Прикрепил фотографии лиц, которые вдохновляют меня, вдохновляют меня изучать науку. Я мечтаю в числе первых оказаться среди тех, кто колонизирует Марс. Почему Марс? Я думаю, ответы, которые, которые меня мучают здесь, на Земле, они, они находятся там, в космосе. И я думаю, что Марс даст ответ.